Очки забыл. А сейчас-то где очки?
блядь, я тут дым еще, ёпта. Ali. Выйду,
надо, гранату у меня есть. Вот. По идее должно уже выйти. Тормозите, парни, секундочку. Сейчас, подожди. Какой там пилю? Давай, все. Все нарезало, чтобы выруливать. Вот, как был фильм, я понимаю. Ну хотя есть, хотя бы. О. Ёбаный в рот, да блядь, понятно, что ли?
Нихуя тут все летит, ебать кровати нахуй. Блядь, в кадре охуенный мужики, просто охуенный, блядь. Какая война, блядь? Да ёб твою мать, я ушел уже. Привет, нахуй.
Продвигайтесь 25 минут.